Мы живем в двухкомнатной квартире впятером, потому что ключи от квартиры мечты, которую мы купили еще в 2021 году, мы до сих пор не получили. Всем привет, я Кристина, не теряю оптимизма и обновляю нашу старую квартиру. Подписывайся, чтобы вдохновляться на переделки вместе со мной. Как вы поняли, двигать мебель куда-то, ее переносить у меня возможности особо нет, поэтому будем делать ремонт так, как есть. Чтобы визуально расширить пространство, я уже покрасила белым полосу вдоль потолка. Для создания эффекта широкого карниза я еще решила добавить молдинг по нижнему краю. Крепила его также на акрил и удаляла излишки влажными салфетками. Также добавила карниз внизу стены, чтобы композиция была закончена. Когда приклеила, поняла, что мне вообще не нравится, и он должен быть значительно ниже, поэтому быстренько все переделываю, пока акрил не схватился. Хорошенечко отмываю от стены акрил, иначе его будет видно после покраски. Также прошлась белой краской вдоль по верхнему карнизу, уже теперь можно клеить рейки и красить стены.